Ну вот, собственно, что-то вроде рэпа, посвященного такому вполне себе славному месту в Крыму. Называется оно в народе Лисья бухта. Вот, и там тоже очень приятно поминать хиппизм. Хоп-хоп, босяки, взрывайте косяки. Была лысая бухта, стала лисьей. Ух ты, рыжее место, нель медиум эст. Повестка в папироске, рояль на перекрестке. Бездна для тех, кто любит летать в паденье. Если для тех, у кого еще есть сомнения. Песня «Горячий песок», пуля в висок. Ласковой подруги, упругий алый сосок. Пусть так, ништяк, спеет маг. На границе под крылом птицы тень, добрый знак. Нет стен, есть день, рискни, будет твой. У черного моря под черной горой. Ветер, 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 ветер. Скоро доготул. Ветер гуляет по миру, как хуй в пизде. Птицы не дадут спрятаться в своем гнезде. Времени гнутся спицы, живут блицем лица. С особыми приметами их куча сторониться. Зачитанная страница, затертые сандали. Бутылка цинандали, полной чачи. Видали? Чаще не встретишь фетиш плюшевой йети. Услужб на примете на одной планете. В одной карете, но где двое, там третий. И на эту историю не хватит запретов. Жаркое лето в потоке, студеный лето. Живи метко, детка, смелей, раскачивай клетку. Ветер, ветер. Ветер, ветер, ветер. Скоро доготул. Разыщу крупнокалиберную пушку. Позову боевую подружку. Станем с ночи палить по прохожим, у которых унылые рожи. Нас накроет тоска неземная. Мы пройдем от Москвы до Синая. Мы пройдемся, как дети потопа, по Америкам и по Европам. Нас найдут командиры спецназа в одинокой избушке сибирской. И бездарно запишут, зараза, уничтожен террорист с террористкой. За пределом предел немедли. Здесь немедли на трубах пламень. Запах жженого мяса въедлив. Что ж, приветствую, Цезарь, амен. Мир расчерчен до кости белой. На границах цветы ясновидцы. Есть тропа по костям для смелых и ковер для костлявой царицы. Она ходит вокруг да возле, зазывает спокойным взглядом. Вне игры, говорит, жизнь после. А игры, говорит, не надо. Ну и что-то ответь, седая. Знаю всех, ты дождешься, сука. Мне цыганка тебя нагадает, когда я протяну ей руку. Вне игры, говоришь? И что же, от желающих нет отбоя. Знай, вернусь, но еще моложе. И сыграю еще с тобою. Спасибо. Дальше мы продолжим. Меланхолия, милая, это такая дрянь. Расстояние ян не вписывается в и. И гармонщик на лавке замерз и пьян. А прохожим, кажется, должно так быть. И его скрипач только снег скрипит. Эпидемия гриппа, мол, тлен, тлен. А ты уже плачешь, как неофит, утопая в чашах своих колен. Но меланхолия, милая, это такая дрянь. По струнам. Дры. Ну, и, соответственно, песенка на три аккорда, но поскольку эти три аккорда все прекрасно знают, то я их озвучивать не буду. Расчудесили мир за обрывок листа, развязался язык про такие места. Ах, Сибирь, Красноярск, ах, Байкал, береста, и течет Енисей под чугуном моста. По чугуну моста, по чугунке дорожной, там, где ангелы нежны, где бес осторожен. После первой попытки почти невозможный шел объявленный в розыск Григорий прохожим. Он работал в симферопольских урбах, изучал языки и сочувствовал курдам. Жил с московской шалавой, спал с принцессой Судана, был бродягой от Киева до Магадана. Была летняя ночь, пахли улицы вишни. В эту ночь оказался он в городе лишним. Прокурорская дочка захотела в Париж с ним. Бог смеялся и плакал,
и шептал еле слышно: «Что ж ты, Гриня, прохожий, что ж ты? Легкая память, за такую любовь в этом мире посадят. К тебе завтра в машину попросятся трое и найдут под сиденьем Анашу и героя». И на следующий день, как сказал, так случилось. Постучали в стекло три больших обезьяны. Только что-то в груди застонало, забилось. Он педаль придушил вдрызг от воздуха пьяный. По чугуну моста, по чугунке дорожной, там, где ангелы нежны, где бес осторожен, после первой попытки, почти невозможной, шел объявленный в розыск Григорий Прохожин. Гордыня ли, горыня змей живет за 3-9 земель на зиму от, он здесь живет. Бизонова в любом краю, слова как мед, живот в раю. Что кличешь, брат, Альцереград, не снится нам. Растает снег, пойдет вода, мы снарядим свои суда. На званый пир сожжем кумир и примем дар. Ну а пока мир в отражении клинка и сечи. Ночи, стоны, плачи, рубим с плеч. Твой клич, как луч, прошел меж туч, но кабы ни горы, ни жгуч, о трех головах, ни эхом бы, а стае птах, или сам с ответом на устах. Мы много бились вместе, верь, не дверь нас держит здесь теперь, но чаяние красоты, плененный в круг на три версты, о ней никто не помнит, ты оклик о ней, и мы живем о ней. И если Боженька дает перехватить минуты мед, омыть лицо, сложить броню, то в нашем маленьком строю и разговоров лишь о том, как там, в раю. И по какому-то чутью, как будто знал воочию, один или многие уже, что здесь бывало не хуже. Так блеск на кончиках ножей, надежды гжель. И наново точить мечи, и чаять сечь, и сечь на жизнь, и голову у змея с плечи, что обрезь, потом сберечь, и бросить клич, устроить пир. Гордыня ли, горыня змей, что эхо обронит теперь? Да пусть над 3-9 земель прибудет мир. Постоянство, постояльство, то ли какая-то простуда, то ли никуда не надо, то ли никого не сыщешь, ни шалава, ни приблуды. Разбежались все как будто, и сидишь на полустанке, куришь трубку. Полустанок, полустанок, посреди дорог, кто вошел сюда усталым, видит Бог. От ночей и непогоды кто спасен, кто в магических вагонах унесен. То ли в осени так много тишины, то ли вовсе на дороге никого, то ли в базе телефонов всей страны не найдется телефоном моего, то ли вовремя просроченный билет, то ли лучше без билета на контакт с проводницей неизвестно скольких лет затеряться по вагонам просто так. Полустанок, полустанок посреди дорог, где за пением цыганок за порог нагадают, накамлают дальний путь, или в табор Абдулаем позовут. Утро тебя встретит уже привыкшим к тому, что ты пьешь кофе без молока и выходишь за сигаретами, за запахом железнодорожной смолы. Но когда здесь остановится поезд, ты будешь уже далеко вспоминать, откуда ты и куда, гадая количестве станций на этой дороге, в этой заповедной глуши. Спасибо.